Попутчик из тьмы. Глава 1. Серый город и пустые бутылки. Моя жизнь не просто катилась под откос. Она разлагалась заживо, а я наблюдал за этим процессом сквозь мутное дно бутылки. Говорят, что у каждого человека есть дно. Моё дно было комфортным, тёплым, пропитанным табачным дымом и сладковатым запахом разложения. Тюмень встречала меня каждое утро серым небом над заводом. Работа на производстве — это вечный гул станков, который входит в кости и уже никогда не выходит. После развода я стал призраком среди живых. Мы с Леной прожили 7 лет. Она ушла тихо, сказав только: «Я больше не чувствую здесь жизни». Вместе с ней из квартиры ушли запахи, звуки, смысл. Осталась только зияющая пустота, которую я методично заливал спиртом. Сначала это было пиво после смены, потом чекушка на ночь. Через полгода квартира превратилась в гнездо. Грязная посуда в раковине росла сталагмитами, пустые бутылки заняли углы, как часовые на посту. Я забивал на всё. Друзья заходили все реже, а потом и вовсе перестали. Трезвым я был молчалив и угрюм, а выпив, превращался в злобного, ищущего драки типа. Отпуск в Новосибирске должен был стать спасением. Я поехал к старым друзьям, думал, развеюсь, отвлекусь. Но вышло, как всегда. Неделя пролетела в пьяном тумане. Бары, чужие кухни, бессмысленные разговоры, которые к утру превращались в невнятное бормотание. Когда пришло время уезжать, внутри была только болезненная, выжженная пустота. Глава 2. Вагон номер 8. На вокзал я приехал за полчаса до отправления. Голова раскалывалась, во рту было отвратительно. Поезд Новосибирск-Тюмень стоял на первом пути, окутанный паром. 8-й вагон встретил меня запахом хлорки, дешевого чая и человеческого пота. Соседями оказались 2 мужиков-вахтовиков. Игорь и еще один, чье имя я забыл сразу. Крепкие руки, обветренные лица, типичные командировочные. «Игорь», — протянул один ладонь. «Саня», — ответил я, бросая сумку. Как только поезд тронулся, на столике появилась бутылка пива. Потом 2-я, 3-я. Мы пили, ели копченую курицу, смеялись над глупыми шутками. К полуночи вагон затих. Проводница выключила свет, оставив только тусклые лампы у пола. Я полез на верхнюю полку. В голове приятно шумело. Достал барсетку. Там были деньги, паспорт, телефон. Я всегда боялся, что меня обворуют в поездах. «Слышь, Саня, повесь на крючок, мешать будет», — пробормотал Игорь снизу. «Нормально так», — отрезал я. «Спокойнее». Я закрыл глаза. Колеса выстукивали монотонный ритм. Вагон покачивало. Я засыпал с мыслью, что завтра снова буду дома, в своей грязной берлоге, и все вернется на круги своя. Глава 3. Тень на соседней полке. Я проснулся не от звука. Я проснулся от того, что по коже пробежал леденящий холод, такой, какой бывает в морге. А потом последовал резкий, невероятно сильный рывок за голень, словно кто-то пытался вырвать мне ногу. Крик застрял в горле комком. Сердце заколотилось где-то в районе горла, пульс бил в висках. Я не мог пошевелиться. Тело не слушалось. В вагоне стояла такая темнота, что она казалась физической, осязаемой. Только за окном мелькали редкие огни станционных фонарей. Я заставил себя приподняться на локтях. Дыхание вырывалось короткими, судорожными толчками. Напротив меня была пустая верхняя полка. Вечером там никто не сел. Но сейчас там кто-то был. Силуэт был нечеловечески высоким, изломанным под неестественными углами. Существо сидело на корточках, едва помещаясь под потолком вагона. Его конечности были слишком длинными, слишком тонкими. Темные лохмотья свисали с плеч, сливаясь с тенями. Но больше всего меня поразило лицо. Длинный костлявый нос, похожий на клюв падальщика. И глаза. Огромные, круглые, без зрачков. Только мутный белесый блеск, как у дохлой рыбы.
Эти глаза смотрели прямо на меня, не мигая. И в них было что-то древнее, голодное, терпеливое. В его длинных узловатых пальцах с почерневшими когтями была моя барсетка. Я не мог дышать. Это было не ограбление. Это было нечто, вышедшее из самых темных закоулков кошмаров. Существо медленно, с дерганными механическими движениями протянуло руку. Оно вложило барсетку мне прямо в руки. Я почувствовал прикосновение его кожи. Она была сухой, холодной и шершавой, как древний пергамент. От нее исходил запах, сладковатый, тошнотворный, запах чего-то давно умершего. «Не потеряй», — прошелестел голос. Это не был человеческий голос. Звук не шел из горла, он возник из пустоты, сухой, скрипучий, как шорох костей в закрытом гробу. Каждый слог царапал по мозгу. Я моргнул, и полка была пуста. Никого. Только шум колес и храп Игоря снизу. «Белочка», — пронеслось в голове. Допился до чертиков. Я вцепился в барсетку так, что побелели костяшки пальцев. Я не разжимал рук до самого рассвета. Я не закрывал глаза, потому что боялся, что стоит мне уснуть, оно вернется. Глава 4. Утро в синяках. Рассвет в поезде всегда грязный. Серый свет пробивается сквозь засиженные мухами окна, подсвечивая танцующую в воздухе пыль. Я не спал ни секунды. Барсетка лежала на животе мертвым грузом. Когда Игорь зашевелился и зевнул, я решился спуститься. Тело было ватным, но страх гнал меня вперед. «Ну ты и гораст храпеть, Саня», — пробасил Игорь. «А вид такой, будто тебя в асфальт закатали». Я молча протиснулся мимо него в туалет. Запер дверь, посмотрел в зеркало. Оттуда на меня смотрел старик с ввалившимися глазами и серой землистой кожей. Я плеснул в лицо ледяной водой. Это был сон. Просто очень яркий кошмар. Но когда я наклонился поправить носок, штанина задралась, и я замер. На голени, прямо над щиколоткой, красовались 5 четких отпечатков. Они были не просто синими, они были черными, с багровым, почти фиолетовым отливом по краям. Отпечатки пальцев. Длинных, неестественно тонких пальцев. Я коснулся их дрожащей рукой. Кожа горела, будто от химического ожога. Боль пульсировала, отдаваясь в костный мозг. Это не был ушиб. Кто-то схватил меня с такой силой, что едва не раздробил кость. Вокруг синяков кожа была странной, серой, словно начинающей отмирать. «Боже!» — выдохнул я. В зеркале мое отражение казалось чужим, мертвым. Я быстро опустил штанины и вышел. Остаток пути прошел в тумане. Я смотрел на бесконечные березы за окном, а в ушах стоял этот проклятый шепот. «Не потеряй». Глава 5. Тюмень. Запах запустения. Тюменский вокзал встретил привычным холодом. Я шел прихрамывая, нога ныла все сильнее. Дома меня никто не ждал. Квартира встретила запахом старой пыли и кислым душком. Первым делом я проверил барсетку. Все на месте. Каждая купюра, каждый документ. Если это был вор, он бы забрал деньги. Если это был сон, откуда синяки? Я завалился на диван, нога пульсировала болью. Я поднял штанину, отпечатки стали еще темнее. Вокруг них проступала серая кайма. Казалось, плоть в этих местах медленно умирает. Прошла неделя. Работа отвлекала. Я вкалывал по 2 смены, чтобы не возвращаться в пустую квартиру. Синяки постепенно бледнели. Я убеждал себя, что ударился где-то в новосибирском угаре, а мозг дорисовал картинку. Но в пятницу я сорвался. «Саня, ну чё ты как неродной?» — хлопнул меня по плечу Колян. «Посидим, расслабимся». Я колебался 3 секунды. Жажда, не физическая, а душевная, та, что требует заглушить мысли, победила. Мы пили у него, потом переместились ко мне. Водка лилась рекой, квартира наполнилась дымом и хохотом. Я забыл про всё. Мне было хорошо.
Проводив Колина под утро, я стоял на кухне, пошатываясь. Задел локтем тарелку, она с грохотом полетела на пол, разлетаясь осколками. «На счастье!» — крикнул я в пустоту и, даже не убрав стекла, поплелся спать. Я рухнул на кровать и провалился в темноту. Глава 6. Гармонбозия. Я проснулся от удара. Сильного, хлесткого, как плетью по плечу. Боль была настолько острой, что я подскочил с криком. «Кто здесь?» В комнате было светло. Утреннее солнце заливало бардак. Никого. Абсолютная тишина. Я пошел в ванную и стянул футболку. На плече, там, где пришелся удар, проступали 5 новых синяков. Точно такие же, как на ноге. Свежие. Налитые кровью. Меня затрясло. Я был дома. Дверь заперта на все замки. И тут из гостиной донесся звук. Медленный шаркающий шаг. Словно кто-то волочит за собой что-то тяжелое, сухое. Шаги приближались. Я замер, не дыша. Сердце колотилось так громко, что заглушало все остальное. Шаги остановились прямо за дверью в ванной. «Ты...» — начал я, но голос сорвался. «Гармонбозия», — прошелестело за дверью. Этот звук... Он не был речью. Это был скрежет камня по стеклу, шелест сухих костей. Слово ударило в грудь, вызвав приступ тошноты. Воздух стал ледяным. Запахло озоном и чем-то тлеющим, мертвенным. Я рванул дверь. Коридор был пуст. Но в дверном проеме кухни промелькнула тень. Длинная, ломаная, изогнутая под невозможными углами. Она мгновенно втянулась в угол и растворилась. Я не выдержал. Схватил куртку, натянул кроссовки и выскочил из квартиры. Я бежал вниз, перепрыгивая через ступеньки, чувствуя на затылке взгляд. Казалось, она сидит где-то наверху и провожает меня своими белесыми, мертвыми глазами. Глава 7. В поисках ответов. Я сидел в дешевой столовой возле вокзала. Там было много людей, шума, жизни. Это давало иллюзию безопасности. Руки дрожали. Я достал телефон и вбил в поиск это слово. Гармонбозия. Результаты заставили волосы на затылке встать дыбом. В эзотерических источниках это означало боль и страдания. Но в более древних темных трактатах на заброшенных форумах говорилось о пище духов. Существовало поверье о попутчиках, сущностях из нижних миров, которые привязываются к людям, потерявшим волю к жизни. Они не убивают, они питаются. Хаосом, грязью, алкогольным бредом, страхом. Моя квартира, моя депрессия, мое пьянство — все это было для него накрытым столом. Я сам прикормил его своей слабостью. «Значит, я для тебя еда?» — прошептал я. Стало ясно, психологи не помогут. Если я пойду к врачу, сдай кровь, мочу. Анализы в норме, у вас ничего нет, только другая больница вам поможет. Меня закроют в психушке, а попутчик поедет туда со мной. Мне нужно было что-то другое, что-то сильнее этой тьмы. Я вспомнил про Семеновну, старуху в пригороде, о которой шептались, что она видит больше других. Глава 8. Семеновна и холод за спиной. Дом Семеновны стоял на окраине поселка Боровский. Старый, покосившийся, он казался вросшим в землю. Я шел к нему через пустырь, и чем ближе подходил, тем сильнее пульсировали синяки. Мой попутчик не одобрял этот визит. Внутри пахло сушеными травами, воском и чем-то острым, похожим на уксус. Семеновна, маленькая сухая старуха с затянутыми катарактой глазами, сидела за столом. «Проходи, милок, садись». Я сел на край табуретки. «Бабушка, мне кажется, я из поезда кое-кого привез». Она не дала договорить. Зажгла восковую свечу и начала водить ее вокруг моей головы. Огонь горел ровно, но когда она занесла руку за мою спину, пламя бешено заметалось и вытянулось вверх, коптя густым черным дымом. Семеновна резко отпрянула. Ее лицо превратилось в маску ужаса. Она смотрела не на меня, а куда-то над моим левым плечом. «Отойди!» — вскрикнула она в пустоту.
Не ко мне! Уйди, черная, не жить!» По позвоночнику стекла ледяная капля. В комнате стало так холодно, что изо рта пошел пар. Свеча в руках старухи с треском погасла. «Уходи, сынок», — быстро заговорила она, крестясь дрожащими руками. «Не смогу я. Сила за тобой не наша, не земная. Ты его не просто привез, ты его выкормил. Он к тебе как к кормушке присосался. Грязью твоей дышит, болью греется». «Что делать?» — я почти кричал. «Ищи то, что чище него». Она вытолкнула меня за дверь. «И в зеркала дома не смотрись. Уходи». Глава 9. Не бойся, не бойся. Я стоял на остановке раздавленный. Если даже знающие люди бегут от меня, я обречен. Нога болела невыносимо. В голове крутилась гормонбозия. Пища из страданий. Чем хуже мне, тем сытнее ему. Рядом на скамейку села другая бабушка, простая, в чистом платочке. «Тяжело тебе, сынок?» Я кивнул. «Возьми, почитай. Там про свет написано. А свет тьму всегда гонит». Она протянула маленькую книжку. «Новый Завет. Псалтырь». Я взял книгу, и в этот момент к остановке подкатила 9. Из колонок гремел Шатунов. «Не бойся, не бойся, не бойся». Этот абсурдный контраст ударил как молния. Мир замер на секунду. Не бойся. Страх — это его еда. Если я перестану бояться, он останется голодным. А где почитать побольше? Вон, за углом, дом молитвы. Заходи, у нас пастырь хороший, Андрей Петрович. Глава 10. Пастырь и тишина. Дом молитвы баптистов не был похож на церковь. Обычное кирпичное здание, внутри ряды скамеек и идеальная чистота. Но главное, здесь было ощущение мира. Мой попутчик затих. Он словно сжался, стал меньше. Андрей Петрович, мужчина с добрым взглядом, выслушал все. Про развод, пьянство, поезд, синяки, голос. Он не вызвал санитаров. Он кивал. Знаешь, Александр, мир сложнее, чем кажется. Есть силы, которые подстерегают человека в моменты падения. Ты открыл дверь своего сердца для тьмы. Она вошла под видом этого существа. Но оно — твое отражение. Оно питается тем, во что ты превратил свою жизнь. Грязь в квартире — это грязь в душе. Бутылка — это бегство от ответственности. Он положил руку на мое плечо. Там, где были синяки, я почувствовал странное покалывание. Мы не будем изгонять бесов. Мы будем менять тебя. Когда в комнате включает свет, тьма уходит сама. Молись и начинай наводить порядок. Везде. Он дал мне молитвы и благословил. Выйдя на улицу, я впервые за долгое время вдохнул полной грудью. Я не знал, ушел ли пассажир. Но я знал. Теперь я не один. Глава 11. Генеральная уборка. Я вернулся домой с твердым намерением. Страха не было, была холодная злость. «Ну что?» — сказал я в пустоту. «Ужина сегодня не будет». Я ждал, что сейчас полетят тарелки, что из угла вылетит тень, но в квартире стояла мертвая тишина. Я прошел на кухню. Осколки вчерашней тарелки все так же должны были лежать на полу. Но я замер. Осколков не было. Пол был чисто вымыт. В мусорном ведре лежал аккуратно завязанный пакет, в котором что-то позвякивало. На столе не было ни крошки. Меня пробило зноб. Я бросился в комнату. Пустые бутылки, валявшиеся месяцами, исчезли. Пыль стерта, даже пепельница блестела. «Ты это сделал», — прошептал я. Это не было нападение. Мой кошмар из поезда сам начал наводить порядок. Он понял, что гормонбозии больше не будет. И он решил помочь? Или установил свои правила? И тут я услышал его снова. Голос звучал не извне, а откуда-то изнутри головы, но при этом был вполне реальным. «Чисто». Я поднял голову.
В углу комнаты в густом сумраке на долю секунды я увидел знакомый силуэт. Он больше не казался огромным. Сгорбленный, с длинным носом, он склонил голову набок. В белёсых глазах не было злобы. Было одобрение? «Спасибо», — сказал я. И это было самое искреннее слово за последние годы. Глава 12. Незримый цензор. Первые месяцы новой жизни были странными. Я жил в состоянии постоянного двоеверия. С одной стороны, молитвы, воскресные службы в общине, разговоры с Андреем Петровичем о чистоте души. С другой, я знал, что в тенях моей квартиры все еще обитает оно. Наше сосуществование превратилось в негласный договор. Если я давал слабину, например, ленился помыть ботинки после прогулки или оставлял на столе огрызок яблока, в комнате тут же становилось холодно. Не просто прохладно, ледяно. Как будто кто-то открыл окно в морозильную камеру. Я чувствовал этот взгляд, сверлящий затылок белесыми, мертвыми глазами. «Поню, сейчас уберу», — вздыхал я. Стоило мне навести порядок, как холод отступал, словно невидимый цензор удовлетворенно кивал. Но самым пугающим было другое. Тяга к спиртному исчезла не сама по себе. Однажды, когда старая привычка кольнула где-то под ребрами, и я на секунду замер у витрины с водкой, меня пронзила резкая, обжигающая боль в плече. 5 точек загорелись огнем, как от раскаленных игл. Я едва не вскрикнул прямо в магазине. Желание пить испарилось мгновенно, оставив только страх. «Ты меня пасёшь, да?» — спросил я вечером, глядя в темный угол коридора. Ответа не было, но я почувствовал легкий, почти ласковый ветерок, коснувшийся моих волос. Только этот ветерок был холодным, как дыхание чего-то давно мертвого. Оно больше не питалось моей болью. Оно словно стало моим внешним стержнем, пока мой собственный, внутренний, только начинал срастаться после перелома. Но какой ценой? Я был марионеткой, чьи нити держали костлявые пальцы из тьмы. Ночами я просыпался от шороха. Медленного, осторожного. Как будто кто-то огромный и изломанный передвигался по квартире, проверяя, все ли на своих местах. Иногда я слышал тихий скрежет в углу, словно когти скользили по обоям. Но я больше не боялся. Страх превратился в привычку, а привычка — в странное подобие благодарности. Глава 13. Анна. Анну я встретил в общине. Она помогала с организацией праздника для детей из приюта. Тихая, с ясными глазами и какой-то удивительной внутренней тишиной, которая окутывала ее как невидимый щит. Мы начали общаться. Сначала о Боге, потом о книгах, потом о жизни. Я боялся вести ее домой. Боялся панически. А вдруг существо решит, что Анна — угроза? Или, что еще хуже, напугает ее своим присутствием? Я не мог объяснить ей: «Послушай, со мной живет древняя сущность из поезда, которая била меня, когда я пил, а теперь следит, чтобы я мыл посуду». Когда она впервые переступила порог моей квартиры, я буквально затаил дыхание. Каждая мышца была напряжена. Я ждал, что сейчас температура резко упадет, что из угла послышится скрежет, что белесые глаза вспыхнут в темноте. Анна огляделась. «Как у тебя уютно, Саш», — улыбнулась она. «И как-то очень спокойно. Знаешь, такое чувство, что этот дом под защитой». Под защитой. Боже, если бы она знала, под какой именно защитой. Я с облегчением выдохнул. Холода не было, взгляда тоже. Мой попутчик молчал, но я знал, что он здесь. Я чувствовал его присутствие в каждой тени, в каждом углу. В ту ночь я долго не мог уснуть. Анна спала на диване в гостиной. Я настоял, что так будет приличнее. Лежа в темноте, я слышал тихий размеренный шорох в соседней комнате. Словно кто-то огромный и неуклюжий пытался ступать на цыпочках, чтобы не разбудить гостью. Утром, когда Анна проснулась, она сказала: «Мне снился странный сон. Будто кто-то очень высокий стоял рядом с диваном и смотрел на меня. Но я не боялась. Знаешь, было ощущение, что он меня охраняет». Мурашки пробежали по коже.
Мой попутчик принял ее, и это было одновременно облегчением и новым страхом. Что если он привязался не только ко мне? Глава 14. Цена сделки. Прошло полгода. Мы с Анной встречались, и наши отношения становились все серьезнее. Но чем ближе она становилась ко мне, тем активнее проявлялось существо. Однажды вечером, когда Анна готовила ужин на моей кухне, я увидел его. Силуэт стоял в дверном проеме, наблюдая за ней. Длинный, изломанный, почти доходящий до потолка. Анна что-то напевала себе под нос, нарезая овощи, совершенно не замечая тени за спиной. Существо медленно повернуло голову ко мне. В его белесых глазах я прочитал предупреждение? Или это была ревность? «Она моя», — прошептал я, сжимая кулаки. «Слышишь? Не смей ее трогать». Тень дернулась словно от удара и растворилась. Но я понял, баланс изменился. Оно больше не было просто моим надзирателем. Оно стало чем-то большим. Оно считало себя частью моей жизни, частью меня. Ночью мне приснился кошмар. Я стоял в том самом вагоне номер 8, но вместо соседей вокруг сидели такие же существа. Десятки сгорбленных фигур с птичьими лицами и мертвыми глазами. Все они смотрели на меня. «Один из нас», — скрежетали они хором. «Ты один из нас теперь». Я проснулся в холодном поту. Рука рефлекторно потянулась к плечу, там, где были старые синяки. Кожа была чистой. Но под пальцами я почувствовал что-то странное. Крошечные, едва заметные бугорки, расположенные ровно там, где были отпечатки пальцев. Словно что-то осталось под кожей. Навсегда. Глава 15. Прощание на перроне памяти. Прошел год. Мы с Анной поженились. Моя жизнь изменилась до неузнаваемости. Я получил повышение на заводе, стал бригадиром, мы начали копить на расширение жилья. Но главное, во мне поселилась радость, настоящая, которая не требовала допинга в виде бутылки. Синяки больше не появлялись, голос не звучал. Но присутствие в углах оставалось. Холодное, терпеливое, всевидящее. До того самого дня, когда Анна сказала мне, что у нас будет ребенок. В тот вечер я сидел на кухне один. Анна уже спала. Я смотрел на лунную дорожку на полу и вдруг почувствовал, что атмосфера в квартире изменилась. Холод, который всегда сопровождал существо, исчез. Вместо него пришло странное, щемящее чувство завершенности. Я обернулся. В дверном проеме стоял он. В последний раз. Существо больше не выглядело жутким. Оно казалось прозрачным, почти призрачным, сотканным из утреннего тумана, а не из ночной тьмы. Его огромные глаза смотрели на меня с какой-то бесконечной, нечеловеческой мудростью. «Свет», — прошелестел голос. На этот раз он не был хриплым или скрежещущим, он звучал как вздох облегчения. Как последний выдох умирающего, который наконец-то может отпустить боль. Фигура начала медленно таять. Сначала исчезли длинные узловатые пальцы с почерневшими когтями. Потом сгорбленные плечи, окутанные лохмотьями. Птичье лицо с огромным носом становилось все бледнее, все прозрачнее. Перед тем, как окончательно раствориться, существо склонило голову, низко, почти до пола, словно прощаясь. Или кланяясь. И я понял, ему больше нечего здесь делать. Гормонбозия закончилась. Страдания сменились любовью, а хаос — порядком. Моя еда испортилась для него. Мой попутчик выполнил свою миссию. Он дотащил меня на своих костлявых плечах до того места, где я смог идти сам. «Спасибо», — прошептал я в пустоту. Воздух дрогнул, и в последний раз совсем тихо прозвучало. «Не потеряй». Потом тишина. Абсолютная. Квартира вдруг показалась слишком пустой, слишком теплой. Я осознал, что впервые за больше, чем год остался по-настоящему один. И это было странно пугающе. Эпилог. Сын и тень за окном. Недавно у нас родился сын. Его назвали Ильей. Он спит в кроватке рядом с нашей, и когда я укачиваю его по ночам, я иногда смотрю в окно,
в темноту тюменской ночи. Я знаю, что мир полон вещей, которые мы не понимаем. Знаю, что где-то там, в поездах, в темных углах квартир, в моменты глубочайшего отчаяния к людям приходят такие пассажиры. Кого-то они ломают окончательно, а кому-то, как мне, дают последний шанс. Я больше не пью. Мой дом — полная чаша. Но в ящике моего стола все еще лежит та маленькая книжка «Псалтырь», которую мне дала бабушка на остановке. И иногда, когда я прохожу мимо зеркала, я невольно проверяю свое плечо. Синяков нет. Но под кожей остались те крошечные бугорки, память о 5 длинных пальцах. Это мой главный оберег и мой главный ужас. Я не знаю, был ли это демон, ангел-хранитель в жутком обличье, или просто проекция моей измученной души. Это не важно. Важно то, что когда я был на самом дне, тьма протянула мне руку, сухую, холодную, покрытую шершавой кожей, чтобы вытолкнуть меня к свету. Иногда по ночам, когда я сижу с сыном, мне кажется, что в углу комнаты что-то шевелится. Тень чуть гуще обычной, присутствие, которое наблюдает. Я не оборачиваюсь, не проверяю, потому что боюсь увидеть знакомый силуэт. Или, что еще страшнее, не увидеть его и понять, что теперь он пришел к кому-то другому. Кому-то, кто сидит сейчас в плацкартном вагоне, сжимая барсетку, и не знает, что на соседней полке уже поселилась тьма. «Спасибо», — шепчу я в темноту, укладывая Илью в кроватку. «И прости». И мне кажется, что где-то далеко, на границе слышимости, колеса поезда Новосибирск-Тюмень выстукивают в ответ. «Не бойся, не бойся, не бойся». Но в этом ритме есть что-то новое, что-то тревожное. Не потеряй, не потеряй, не потеряй. Я смотрю на спящего сына, на его крошечные пальчики, сжатые в кулачки, и молюсь, чтобы ему никогда не пришлось встретить своего попутчика из тьмы. Но глубоко внутри я знаю правду. Каждый встречает свою тьму, рано или поздно. Вопрос лишь в том, позволишь ли ты ей сожрать себя или заставишь ее служить тебе.